Всем привет, меня зовут Вика. Давайте посмотрим новый расклад Таро для мужчин, который называется «Она честна о тебе». Давайте-ка посмотрим, какая женщина к нам придет сегодня, что она нам расскажет, да. Каждый загадывайте женщину. И как всегда для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. Смотрим, что сейчас происходит у вас в жизни. Так. Знаете, такое ощущение, что вы вот сейчас находитесь в ожидании той единственной, которая должна в вашей жизни появиться. По крайней мере, вам этого хочется. Вам очень сильно хочется встретить женщину, которая станет вашим новым смыслом жизни. Вы очень ждете этого шанса. Знаете, вы даже вот настроены скорее на семью, чем на просто какие-то легкие, может быть, отношения. Вам не нужны какие-то одноразовые либо легкие девочки. Именно стабильность. По финансам, в принципе, у вас довольно неплохая ситуация. Вы деньги зарабатываете, все хорошо у вас. Но вот именно чего у вас не хватает в жизни, так это вот именно семьи, смысла жизни вашего, да, вот женщины, потому что для вас именно вот семья, любимая женщина всегда для вас это было вот, ну, вашим смыслом. А для этого вам нужно не просто там с кем-то познакомиться, для этого нужно полюбить, потому что, ну, я думаю, это идет скорее родом из детства, что вас так воспитали, что нужна любовь для всего, да, и для близких отношений, и для того, чтобы семью заводить, и для того, чтобы детей рожать, нужны чувства, да, конечно же, взаимные чувства. У вас, посмотрите, у вас на пороге стоят перемены. Перемены, причем довольно судьбоносные. Но единственное, вот, что мне в этих переменах не нравится, это ваше финансовое положение может пошатнуться. Вот это мне, конечно, уже не нравится. Сейчас коротко расскажу, да, немного отступлю от темы, но просто смотрю довольно такие события. Смотрите, значит так. Перемены идут, да, потому что я увидела просто вот именно по колесу фортуны судьбоносные перемены. Финансовые проблемы ожидаются. У каждого это будет по-разному, да, потому что общий расклад. Либо сокращение зарплаты, задержка зарплаты. У кого-то это может быть даже, я не знаю, там долг не отдадут, который обещали отдать. Ну, то есть что-то, чего вы ждали, вы можете не получить именно по финансам. И плюс у вас идет новая любовь, причем такая вот судьбоносная новая любовь, которая превратится, потом перейдет уже в семью, в близкие отношения. Поэтому вот такое маленькое отступление, да, вот от темы. Это уже так наперед я немного заглянула. А сейчас смотрим дальше. Какая женщина к нам пришла? Так, какая женщина хочет честно рассказать о вас? Смотрим. Так, боже, какая жадная к деньгам женщина. Какой кошмар. Знаете, хочется ее жадина-говядина назвать. Скорее всего, у вас была любовь с ней. Любовь, семья, да, вот вы с ней, знаете, вот как будто постоянно были в напряге в каком-то. Вот с этой женщиной вы думали, как удовлетворить все ее желания, каким способом, где достать денег. Ну, как-то вот пытались ее ублажить, а ей все мало, мало, мало было, да. Либо же ей все не так было, сделал не так, купил не такое. Ну, то есть, ну, я так подозреваю, что к нам пожаловала в гости сегодня ваша бывшая, да, вот приятно вам, неприятно, да, некоторые из вас любят послушать и о бывшей, да, интересно, просто из интереса, потому что это все-таки ваш тоже жизненный этап, это же не какая-то женщина с улицы. Так, смотрим. Что же она хочет рассказать о вам? Мне прям самой интересно. Так. А знаете,
С вашим вот расставанием, уходом, вот она хочет рассказать, что после вашего разрыва у нее жизнь все-таки поменялась. Причем поменялась не в лучшую сторону. Какой-то период у нее был мужчина. Мужчина обеспеченный, который обещал ей золотые горы. Да? Она на это повелась, потому что она жадная к деньгам, как я сказала, большая любительница денег. Она на это повелась. Но потом все пошло не по плану. У них начались ссоры, у них началась ругань постоянная, да, вот какое-то вот у нее недоверие к нему поселилось. Вот она как-то начала не доверять этому мужчину. Все больше она стала переживать из-за этих отношений. Она думала, совершенно все будет не так. Она думала, что этот мужчина будет кружить ее так же, как и вы. Все деньги тратить на нее, да, там, я не знаю, по курортам возить, все ее хотелки ублажать. А оно не тут-то было. Мужчина очень быстро поставил ее на место. Причем мужчина денежный и очень жесткий. Мужчина скорее такой, вы знаете, вот ее ухажер, он скорее диктатор. Властный, может быть, вспыльчивый такой. Он эмоционально холодный товарищ. Он очень такой сдержанный, да. Она думала, что вот будет сюси-пуси, плюс еще и денежку даст. Нет, она в этом просчиталась. Человек очень расчетливый. Получилось, что она расчетливая и он расчетливый. Только вот эти их расчеты не совпали. Она хотела с него ведь веревки так же, как и из вас, да, потому что, ну, может быть, у него денег больше, чем у вас. Престижней там работа, я не знаю, там, может быть, статус у него выше. И она думала, что она начнет с ним зажигать, он будет ее спонсировать, кружить постоянно, да, она будет только свои заказы ему выдавать. Нет, не тут-то было. Мужчина ее очень быстро раскусил, они начали ссориться, как я сказала. Она уже не знала, что ей делать, куда бежать. И теперь она осталась у разбитого корыта, да, вот они расстались, они сейчас не встречаются. Она осталась вот такая вся бедная несчастная, одна-одинешенька. И она теперь думает о вас, да, вот она потеряла из-за этого человека вас. А все пошло не по плану. И теперь она не знает, что ей делать, как ей быть. Так, и что же она нам расскажет честно о вас, да, давайте коротко посмотрим сейчас. Вот она хочет сказать, что все-таки вот она только сейчас поняла, как сильно вы ее любили, как сильно вы для нее старались. Вот она сейчас это поняла. Она, знаете, вот она понимает, что вы мужчина, который решит проблемы, и, ну, решал проблемы для нее, да, вот. Она знала, что она была как за каменной стеной. Нужно с детьми, допустим, там посидеть, порешать что-то, там в больницу отвезти, все что угодно. Вы это все сделаете, да, вы могли спокойно быть и за маму, и за папу, даже детям. Она вот вспоминает, знаете, вот какие-то моменты, вот моменты счастливые, которые были в вашей жизни. И вот такая своего рода ностальгия. Она понимает, что она потеряла мужчину, который был и любящим, и заботливым, и добытчиком, да, вот в вашем лице. Она настолько вот сейчас именно вот как-то углубилась в воспоминания. Вот только сейчас она как будто бы поняла, вот у нее открылись глаза, что кого она потеряла. Так. Она, знаете, она вот в глубине души, она даже жалеет, что она разбила вам сердце, что она вас обидела. Она очень сильно об этом жалеет, но просто, естественно, она не придет, не признается вам об этом. И, ну, я думаю, она вообще мало с кем об этом разговаривает, потому что это не в ее правилах казаться слабой. Это так в мыслях, да, вот это в раскладе. Мы можем посмотреть все ее потайные души, что она думает, как она там ночами рыдает и так далее. Она особо это не показывает, потому что она внешне, вот когда она в обществе где-то с людьми, она кажется сильной женщиной, уверенной в себе. Но когда она остается одна, то здесь уже как бы
выделываться не перед кем. Поэтому вот она такая, знаете, вот сидит, вот она мне почему-то напоминает вот сказку, да, там, где старуха сидит, да, перед разбитым корытом. Вот и она так осталась. Как-то, знаете, вот даже ее жалко, вот по-человечески жалко, но, а с другой стороны, знаете, вот такое двоякое даже у меня ощущение. С одной стороны и жалко, а с другой не жалко, потому что, ну, человек сам разрушил семью, сам оттолкнул мужчину, который любил, боготворил. Ну, как-то, ну, по заслугам, получается, она получила. Так, что она там еще нам расскажет? Давайте-ка быстро посмотрим. Боже, как ей плохо сейчас. Она, знаете, вот она вообще потеряла смысл жизни. Вот тупик у нее. Она не знает, как жить, как быть, за какие деньги жить вообще, где взять какие-то вот эти все материальные блага. Она запуталась совершенно, не только в мыслях своих, она вообще в жизни запуталась, не знает, что ей делать. Она даже, знаете, она допускает мысль, а если бы с вами помириться? Ну, конечно же, она первая не придет к вам кланяться, потому что, ну, это ниже ее достоинства, это унизит ее, она на это не пойдет. А давайте-ка посмотрим, все-таки будет ли она делать какие-то попытки, вот, чтобы с вами помириться, да, вот мне прям интересно. Вот будет она как-то пытаться. Нет, знаете, вот она не будет пытаться, она все-таки будет ждать новую любовь. Она все равно надеется, что а вдруг кто-то еще новый появится. Да, она вот поностальгирует за вами, пострадает, попереживает. Но она все-таки будет надеяться, что появится новый мужчина, потому что вы примете ее в штыки. Она это знает, она прекрасно понимает, что она сделала больно. Поэтому она бы даже никогда не сделала первый шаг. Может быть, кто-то из вас надеется, что она там придет, покается. Нет. Она не покается, потому что это опустит ее ниже плинтуса. А королевы ниже плинтуса не опускаются, если кто-то не в курсе. Вот так. Что еще ее ждет? Вот она все-таки надеется, что у нее будет семья, но семья с обеспеченным человеком. Она вот ищет, знаете, как будто вот ищет нового мужчину, который будет очень и очень обеспеченный. Вот, знаете, как будто олигарха она ищет. Только она не понимает, что олигарху нужно соответствовать, да, у них свой круг общения. Там нужно реально по всем параметрам соответствовать этому олигарху. Вот. А ей хочется именно, чтобы семья была, да, чтобы вот законно это было. Но за вами она ностальгирует. Ностальгирует, вспоминает, кусает локти. Ну, это такой, знаете, вот своего рода бумеранг ей прилетел. Не зря ведь говорят, что ну не делайте людям больно, не делайте, потому что рано или поздно бумеранг прилетит. Ну там наверху высшие силы ведь, да, ну все это видят. И ответочка будет всегда, обязательно бумеранги прилетают. Поэтому, дорогие мужчины, вот так вот. Она только сейчас, вот после разлуки, да, вот спустя уже, может быть, у кого-то годы прошли, да, она только сейчас поняла, как важны вы были для нее, кем вы были, как вы старались, да, какой надежной защитой, каменной стеной вы для нее были. Но после драки кулаками уже не машут, да, вот она поняла, но очень поздно это поняла. Ее теперь остается, ну, просто чисто по-человечески пожалеть и пожелать удачи. Больше она ничего не заслуживает. Пусть живет своей жизнью. Толку с этой женщиной не будет. Даже если кто-то из вас, может быть, холит, лелеет надежду помириться, да, но она не поменяется. Вот даже судя по раскладу, посмотрите, она ищет только себе богатенького Буратино. Ей особо даже чувства не нужны. Да, она хочет, чтобы ее любили. Но она сама не хочет особо влюбляться, да. Ей важны просто деньги, деньги. Она очень жадная к деньгам, как я это сказала в начале расклада. То есть человек не ищет, да, надежное плечо, надежного мужа, товарища, друга, да, все в одном лице.
Ей главное деньги. Будет спонсор, будут деньги, тогда будет у нее счастье. Ну и, соответственно, она осталась ни с чем у разбитого корыта и за вами кусает локти, потому что альтернативы такого мужчины, как вы, она до сих пор не нашла. И пока что я не вижу у нее в перспективе такого мужчины. Поэтому вы можете гордиться, что вы самый лучший. Вот такой был расклад. Кому понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. И всем пока!